Сегодня я приехал принимать малярные работы вот в этом красивом одноэтажном доме. Ну, в гостевом доме мы тоже посмотрели качество выполнения работ и был слегка в шоке. Качество, конечно, не соответствует ничему. Цена здесь за 2500 квадратный метр малярка стоит, и она сделана просто ужасно во всем доме. Нет ни одного угла, поверхность стен вообще не готова под покраску. Ее уже переделали 3 раза, так и не справились с этим.